круг. Встали дети на лужок. Дружно сделали кружок. Такой красивый, посмотрите. Вот какой красивый кружок у нас. В этот солнечный, осенний, ясный денек я очень рада видеть вас. А давайте друг друга поприветствуем. Поприветствуем? Да. Покажите свои ручки мне. Покажите. Давайте поздороваемся. Здравствуй, правая рука. Здравствуй, левая рука. Здравствуй, друг. Здравствуй, друг. Здравствуй, здравствуй, дружный круг. Мы друг другу улыбнемся, подарим улыбки. Мы подарили каждый свою улыбку. Хорошее настроение всем, правда? А, ребята, сегодня нам пришла посылка. Кто принес нам посылку? Почтальон. Нам посылку сегодня принес почтальон. Мы с вами знаем, что мы получатели. Вот наша группа. Как называется наша группа? Пчелка. Мы получили посылку. А кто же ее отправил? Хотите узнать, кто ее отправил? Ну, слушайте внимательно загадку. Если на деревьях листья пожелтели, если в край далекий птицы улетели, если небо хмурится, если дождик льется, это время года осенью зовется. Ну, давайте я сейчас открою дверцу и посмотрим. Кто прислал нам посылку? Осень. Правильно отгадали загадку? Да. Так, а чтобы открыть нам посылочку, госпожа Осень опять нам приготовила сюрприз. Что же там интересно в посылке? Хотите узнать? Хотите тоже узнать? Так, там сейчас очень много нежных лепестков у красивеньких цветов. Запах ароматный, не для всех приятный. Лепесточек бархатный, у цветочка бархатце. Давайте я открываю посылочку и посмотрим. А ну посмотрите. Гляньте, госпожа Осень, что нам прислала? Бархатце. Я сейчас достану аккуратненько. Гляньте, какой красивый букетик. Правда красивый букетик? Какой он яркий, красивый. Так, а ну скажите, чем понравился вам букетик? Чем понравился? Потому цветочки красивые. Потому что у него цветочки красивые у букетика. Так, а вы знаете, почему эти цветы называются бархатцы? Хочешь, Стасик, узнать, почему они бархатцы называются? Потому что у них лепесточки очень мягенькие, пушистенькие, и они как бархат на ощупь. Вот посмотрите, только аккуратненько. Я до каждого подойду. Гляньте, какие красивые лепесточки. Очень мягкие, бархатистые. А какого цвета? А еще? Оранжевого. А еще? Красного. А как мы одним словом это скажем? Бархатцы, правильно. А какого цвета цветочки? Вот и желтого, и оранжевого, и красного. Одним словом, как это мы скажем? Разноцветные, красочные, красивые. Давайте рассмотрим, что это есть у цветочка. Хотите узнать? Лера, хочешь? А ну иди помогай мне. Видите, аккуратно Осень нам прислала, потому что она выкопала бархатцы. Это садовые цветы. А если они садовые, где они растут? На клумбе. Цветы бархатцы растут на клумбе. Давайте посмотрим, из чего состоит наше растение. Ребята, что это? Я вам буду задавать вопрос, а вы мне будете отвечать. Это часть растения, которая впитывает воду и питательные вещества. Как она будет называться? Корешки. А эта часть растения, она опора для растения. Опора. На нем держатся листочки и цветочки. Как будет называться эта часть растения? Опора. Стебель. А эта часть растения выделяет кислород, которым дышат люди и животные, и птички, все живые организмы. Как будет называться это? Что за часть растения? Листики. Так, а эта часть растения у нас покоряет
ослепляет своей яркостью, мы им восхищаемся, и она привлекает насекомых, Цветы. опылителей, цветы. А еще у нас есть часть растения, посмотрите, уже подсохла, это что у нас будет? Такая коробочка. Я вам подскажу, это будут плоды, тут собираются семена, чтобы мы могли собрать и на следующий год их посеять на клумбу. Так, понравился вам бархатец? Вы запомнили? А хотите посмотреть интересную историю поучительную? Начали между собой спорить все части растения. Кто из них главный? Вот давайте посмотрим, и потом вы мне скажете. Корень, стебель, листики, цветочки или плоды? Кто из них главный? Они не могли договориться. Ну садитесь, мы посмотрим. Сейчас я... Корень, он находится в земле, стебель, листья, а еще Ребята, а что выросли такие красивые цветы? Что нужно сделать? Нужно сначала их посадить. Посадить. Из чего вырастают цветы? Из чего вырастают? Из маленького семечка. Представьте, что вы маленькое семечко. Закрыли ручками свою голову. Я семечко посадила. Посеяла в земельку. В теплую земельку. Присыпала. А потом полила теплой водичкой. Но тут выглянуло весеннее солнышко. Своими лучиками пригрело каждое семя. Оно начало набухать и расти. Давайте покажем, как семечко начинает набухать. И тут проклюнулся маленький росточек. Он начал пробиваться сквозь землю, наверх, к солнышку. Пробивается, корешки укореняются в земле. Все выше и выше к солнышку, и листочки раскрыли. Пальчики — это наши листочки. А солнышко все светит и светит ярче. Цветочек посмотрел на солнышко, полюбовался им, согрелся в его лучах и закружился вальс цветов. Закружился вальс цветов. У нас получился целый хоровод красивый. Нужно побежать. Ну, попробуй, побежали. Остановились. Но здесь подул сильный ветер. И стебелек наш начал опускаться, да. И листочки опустила, они висят как ниточки. Ой, какой сильный ветер. Ну, здесь опять выглянуло солнышко. Опять подняли ручки к солнышку. Закружились. Опустили ручки. Ребята, я теперь вас превращу в деток. Раз, два, три. Деток. Возвращаемся. Покрутились. Вокруг себя обернулись, возвратились к деткам. Садитесь на свои места. Цветочки. Что сделать нужно, чтобы его сохранить? Не так не хочется, чтобы он погиб. Что нужно сделать? Поливать. Хорошо, сейчас будем поливать. Ухаживать. Ну что надо сперва сделать? Посадить нужно его. У меня сегодня будут помощники, мальчики. Так, ну иди, Дима будет помогать мне. И что, девочку, наверное, возьму? Ну иди, Лера, к нам. Иди, Лера, к нам. Будут у меня помощники, я вам сейчас буду показывать, а вы внимательно смотрите, как мы будем сажать цветочек. Так, мы сейчас возьмем большой цветок. У нас этот цветочек маленький, а для большого горшка какой нужен? Большой. Закрыли глазки. Сейчас я вам предложу. Гляньте, какие. Сколько много цветочков разновидностей. Да, вот какой большой у нас, гляньте, букет. Правда, на одном стволе столько много веточек с листиками. Так, чтобы нам его посадить, Дима мне поможет держать. Я покажу деткам, что нужно сначала делать. Так, вот я беру горшочек, ребята. Что есть на дне горшка? Что есть на дне горшка? Дырочки, правильно. А к чему они нужны? Может, они не нужны нам?
Нужны дырочки в горшке? А для чего они нужны? Не знаете? Но я вам подскажу, чтобы водичка не застаивалась, а сразу вытекала вот сюда в поддон. Но на дно горшка мы положим вот такие красивые камушки. Это называется дренаж. Я положила камушки, 2 больших. Так, Дима держит еще, держит, помогает. Достала у меня ведерко из земли. С землей беру лопаточку и аккуратно мы насыпаем немножко земли, слой земли. Сейчас насыпем. Вот я немножко насыпала. Теперь надо нам померять. Вот мы сейчас померяем свое растение. Так, надо еще, мне кажется, подсыпать. Вы видите, где у нас корешки соединяются со стеблем, это называется корневая шейка. Она не должна быть сильно низко. Значит, еще нужно... Посмотрите, надо еще земли? Иди посмотри, скажи. Хватает земли до корешков? Еще нет, правильно? Еще нет. Вот нужно еще подсыпать. Еще подсыпаем. Так, становись. Еще подсыпем. Ребята, вы сегодня будете работать в паре. Один будет держать растение, другой будет насыпать земельку. Теперь нам, иди, Дима, держи растение, а я буду аккуратненько расправлять корешки. Так, стой возле деда. А я буду, ребята, он держит растение, а я подсыпаю земельку, чтобы растение наше не упало. Ручкой под носик клейки, а другой за ручку, и Лера поливает. Поливай, Лера, сама, держи лейку. Нужно растение напоить. Так, давай, листец. А с этой стороны Дима. Дима, держи. Так, давайте. Сели, цветочки поливаем, земельку. Молодец, Дима, умничка. Так, мы растение наше напоили. Вот такой цветочек посадили, нарядили. А сейчас будете работать вы в парах. Красиво. Так, теперь подходят. Давайте выберите себе пару. А ну, мальчик с девочкой, выберите пару себе. Дима уже работал с Лерочкой. Дима работал. Идет Стасик. Стасик выбирает. Хорошо, Маша с Савелием, идите сюда работать. Стасик, становись, выбирай девочку. Так, Саня, да? Ну, посмотрите. Так, еще надо, да. Вы же смотрите. Проверять надо, правильно, говорит Савелий, надо проверять. Насыпайте, насыпайте. А ну, проверяйте. Берите за стебель, берем, проверяем. Так, еще надо, наверное, подсыпать. Сильно не дави руками. Ты же корешки поломаешь и стебель. Не надо давить сильно. Надо аккуратно, ребят. Стебель не надо сильно давить. А ты тебе растения проверяй. Насыпай, Жень, насыпай. Ну, ничего страшного. Сейчас мы под дудныш поставим поливать. Так, ну проверяйте свое растение, ну, Савелий. Все, вам уже достаточно. Видите, корешки уже ваши. Так, держи, Маша, цветочек, а Савелий будет теперь земельку насыпать. Так, а вы проверили? Проверяем, Жень. Бери, Стасик. Так. Все, теперь Анечка держит, а ты, Жасмин, насыпай земельку. Ну, все, можно. Теперь давайте померим. Нет, еще рано. Жень, держи растение, а Стасик будет земельку подсыпать. Еще надо, наш полный же горшочек был. Вот оставьте, да. Упадет он? Ну, конечно, гляньте. И что получилось? Нет, ребят. Надо, чтобы он плотно стоял, горшки, не падал. Надо полный горшочек.
комнатные растения? Лейка. Давайте вспомним, из чего состоит лейка у нас? Из ручки и из носика. Для того, чтобы правильно опалить наше растение, прикладываем носик лейки к краешку горшочка, и водичка льется тоненькой струйкой. И мы поливаем наш цветочек, чтобы не размыть корешки. Нужно поливать растения до тех пор, пока водичка не появится в поддоне, в нашем поддоне. Кто хочет попробовать полить? Ну идите, Кира. Так, становись сбоку. Ставь сюда сбоку. Держит Кира за носик лейки и поливает, не спеша. Водичка впитывается в нашу земельку. Молодец, спасибо, Кирочка. Ну иди еще Савелий. Савелий польет наше растение. Я тоже хотела. Напоит его водичкой. Я тоже хотела. Держит Савелий правильно. Мы растения полили и водичкой напоили. Полили растения и водичкой напоили. Молодец, Савелий. Ребята, посмотрите, какой красивый у нас цветок. Да. Вот такой. Тут подъем. Ну, уже приходит поздняя осень, и цветочки начинают вянуть. Хотите поиграть? Мы сегодня славно потрудились с вами. Поиграем? Да. Становитесь все в кружок. И давай мы поможем. Я возьму волшебный колокольчик. Называется игра «Продолжи пословицу». Не зря в народе говорят, что кончил дело, гуляй смело. Я сейчас буду передавать вам колокольчик, буду называть начало пословицы, а вы будете ее продолжать. Договорились? Да. Так, ну начинаем с Леры. Маленькое дело лучше... Большое безделье. Так, хорошо. Без труда? Не славишь слыпку из труда. Замечательно. Кончил дело? Гуляй Гуляй смело. смело. Так. Любишь есть калачи? И сиди на печи. Так, хорошо. Ну, сейчас мы с Женей приготовим делу время. Делу время. Потехи. Час. Потехи час. Любишь на саночках кататься? Любим. Любишь кататься? Люби и саночки возить. Так, ну давай, Илюша. Без труда? Не вытяни слипку и куда. Хорошо. Ну и Кира нас порадует. Делу время, Гуляй смело. потехи, час. Я уже запуталась. Ну ничего страшного. Ребята, ну вы молодцы. Ответили правильно на пословицы. Это пословицы были наши о труде. Кто всегда трудится, это всегда в жизни пригодится.